сегодня мы открываем Nitro Grinders. Гриндерс. Ну-ка, покажи. Ну-ка, покажи нам, пожалуйста. Мы хотим обязательно посмотреть, что это такое. Сейчас приблизим. Ага, что-то интересное. Ну, давай приступим. Это, наверное, мурмыли такие, да? Которые Думаю, да. ездят. Олег. Давай. Давай. Открывай. Порежем это. Не, бумагу резать не обязательно. Давайте помогу. Так, здесь ты уже надрезал? Дай, позволь мне, пожалуйста. Вот так вот ножичками сделал. Так. Раз. Фолию. Здесь по бокам нету? Нету. Все, попробуй открыть. Сможешь? Могу. Вот это сюда. Вытягиваем. Все, дальше ты сам. Ух ты. Теперь нет. Теперь верхнюю крышку. Стоп. Верхнюю крышку. Верхнюю. Вот. Ну, покажи, нам же интересно. А, не, это нам не интересно. Давай ко мне. Так, давай так доставай, чтобы мы все видели. Ух ты, это сама конструкция, да? Угу. Сам механизм. Давай, доставай. Осторожно. И обязательно она открывается. Не выходит? Давай, это мне. Это тоже мне. Так, пока все доставай, складывай. Ух ты. Упала? Ну, Да, поднимай. Так, ну теперь нам нужно ее, наверное, собрать, да? Доставай инструкцию. А я пока попробую без инструкции догадаться, как это строить. Это, очевидно, соединяется. Это наклейки. Это, скорее всего, Олег, низ. тут наклейки. Наклейки? О, классно, мы их сейчас наклеим. Давай инструкцию откроем. Так, нам не надо. Что у нас есть в инструкции? Ага. Это наша инструкция. Шаг 1. Собрать. Вот. Итак, Шаг 2. Играть. Все, так и приступим.
Покажи нам, как у тебя получается играть. Ну-ка. Давай посмотрим. Давай. Загоняй. Вот. Ну, в общем, уже что-то получается. Мы будем тренироваться. Скажи пока-пока. И до новых встреч. Ручкой. До новых встреч. Пока. Пока.